Так, значит, начинаем искать причину стука. Сейчас вот открыл клапанную крышку. Сейчас отключу форсунку. Насос-форсунку сейчас отключу вот здесь проводами. Заведу машину. И посмотрим, будет стучать или нет. Если будет, значит следующую. И так все надо проверить. Если это форсунка, значит при отключении насос форсунки стук прекратится. Если нет, значит полезу в распредвал. Форсунки-то все проверил, все, блядь, рабочие. Вот. Надо снимать крышку с распредвала. Смотреть, что там такое. Ну, по ощущениям, прям вот с середины здесь вот долбит, да? Особенно вот здесь вот под мозгами где-то. Ну и вперед тоже отдает. Вот в патрубах. Такое бывает, когда интеркулер, там дырка появилась, например. Сюда вот отдает. Ладно, что, сейчас буду смотреть дальше. В любом случае крышки распредвала надо снимать, смотреть, что там, чтобы убедиться.